Об этом мы продолжим позже. У нас есть звонок в студию. Здравствуйте. Ваш Алло, вопрос. Здравствуйте. Алло, здравствуйте. Ваш вопрос. А можно узнать, кто отвечает за пропажу товаров? Ну, пропадают же товары. Где пропадает? Ну, на таможне. Спасибо. Ну, если приходит оформленный товар на таможенную территорию и там пропадает, то это должны отвечать таможенный терминал, или таможенные склады, или таможенные терминалы, куда приходит этот груз. Что вы можете сказать о рынке финансовых услуг в нашей стране? Ну вот одно из преимуществ вступления Кыргызстана в ВТО как раз и заключается в том, что мы открыли финансовый рынок для нерезидентов. Да? Если помните, до 1996 года у нас не было банков. У нас были собственные банки с ограниченными возможностями капитала и так далее. И как только мы вступили в Всемирную торговую организацию, после этого открыли финансовые рынки, приняли соответствующую, то есть привели соответствующие внутренние законодательства требованиям ВТО, так сразу же появились банки, которые начали обслуживать внутренние рынки, в том числе с участием иностранных государств. Сейчас, по моим данным, активы нашего банковского сектора за вот это 10 лет вырос более чем 50 раз. Более чем 50 раз. Что это означает? Это означает, что внутреннем рынке банковский сектор имел огромное развитие. И это развитие финансового сектора, она помогает внутреннему рынку развиваться. У нас есть на линии наш телезритель. Здравствуйте. Здравствуйте. Ваш вопрос. У меня вопрос такой. Скажем, поставтомобильный отдел. Сколько инстанций должен пройти человек, чтобы заехать на грузовике? С каждым разом все становится их больше и больше. Не понял я. Автомобиль куда должен заехать? Чтобы на нашу территорию, я что-то тоже... Но если речь идет о том, чтобы возить автомобили для продажи внутренний рынок, значит, я думаю, там должно быть... Свои процедуры. Значит, процедура простая. Декларировал, привез, расторможил и продал. А если этому сейчас препятствуют какие-то, создают дополнительные услуги, но это уже процедура внутреннего правительства, тут надо упрощать. Я надеюсь, вот сейчас в рамках реформы единого окна, наверное, будет упрощена и эта система. Мы говорили о рынке финансовых услуг. Вот на заседании городского Кенеша президент страны заявил: я бы хотел, чтобы столица Кыргызстана стала финансовым центром СНГ. Для этого в нашей столице есть условия? Для этого есть все условия. Значит, во-первых, Кыргызстан является членом Всемирной торговой организации. В Кыргызстане полностью либерализован финансовый рынок. Она соответствует международным стандартам. То есть люди, которые приходят сюда, значит, если будет соблюдаться все эти правила закона, то они должны получить такой же режим благоприятствования, как в Швейцарии. Но будет ли это такой режим работать только в рамках закона, или будет законы каким-то образом, значит, меняться? Вот у нас нет гарантии стабильности закона. У нас нет гарантии в том, что соблюдаться будут законы. У нас нет гарантии о том, что законы будет трактоваться одинаково. У нас нет гарантии, допустим, в объективности судов. Все эти проблемы создают именно тот негатив, который сегодня еще дает находиться в состоянии раздумья людей, которые хотели бы работать в финансовом секторе. Да? А с точки зрения международных
и правовых основ, она соответствует. Вы смотрите программу «Шаардыктар». Сегодня мы говорим о Всемирной торговой организации, о Таможенном союзе. И вы можете задать любой экономический вопрос по телефону 90 31 21. У нас в гостях сегодня Эсенгул Омуралиев, работавший в 8 правительствах Кыргызстана, общественный деятель. И у нас на линии есть наш телезритель. Здравствуйте, мы вас слушаем. Алло. Да, говорите. Здравствуйте. Я хотела бы задать такой вопрос. Вы знаете, присылаются посылки из Америки, допустим, скрываются на таможне, составляются акты, что скрытые, не хватает некоторых вещей, и там 5 человек в таможне, ну там Сасыкбаева, там еще кто-то, и к нам не доходят вещи, это не единичный случай, никаких нам ответа, ни привета, ничего абсолютно нету. Спасибо. Ну, видимо, здесь надо посмотреть законодательство. Если по законодательству нет такого процедуры и права, то вы можете обращаться в суд и, значит, потребовать, чтобы такие безобразия остановились. А вот членство во Всемирную торговую организацию – это и хороший инструмент для привлечения иностранных инвестиций. Инвестор уверенно идет в нашу страну, если учитывать еще и, как вы сказали, финансовый сектор? По крайней мере, я уже сказал, что инвестор знает о том, что Кыргызстан член Всемирной торговой организации, раз. Второе, инвестор знает о том, что здесь действуют правила игры, которым он привык играть во всем мире. Третье, инвестор может рассчитывать на защиту правового комитета Всемирной торговой организации в случае нарушения своих прав здесь, в внутреннем рынке. То есть все правовые часть говорит о том, что инвестору, значит, выгодно приходить сюда. С точки зрения экономики, там, что выгодно вложить здесь деньги, наверное, это уже выбор инвестора. Но почему они очень активно не приходят, тут есть, видимо, проблемы, связанные с другими делами. Об этом мы позже поговорим. У нас есть вопрос нашего телезрителя. Здравствуйте. Здравствуйте. Я хотел бы задать вопрос по поводу праворульных машин. Вы слышали, что готовится законопроект, который будет запрещать вот этих машин в соответствии с требованиям ВТО. Ведь, как мы знаем, все члены ВТО, в таких странах нет такого запрета. Спасибо. Праворульные машины. Ну, я, в принципе, против того, чтобы такие машины находились в нашем внутреннем рынке. И я приветствую решение правительства о закрытии ввоза этих автомобилей во внутренний рынок. Значит, у нас принято так называемое левостороннее движение, и такой транспорт, и нахождение в таких условиях праворульных автомашин, она ведет